Большой, породистый пес по кличке Граф лежал под лавочкой у подъезда. Ему было больно, обидно и очень грустно, потому что он остался совсем один. И он очень переживал за хозяина, Валерия Павловича. Его увезли на скорой помощи с сердечным приступом. Пришедшая после обеда дочь Елена взяла его за ошейник, вывела на площадку и сказала: «Ну, все, псина, кончилась у тебя графская жизнь. Давай привыкай жить на улице. Отец уже не выкарабкается, а мне ты нафиг не нужен, со своей вонью и шерстью». Все понял, тогда пошел вон. И он ушел, но недалеко, потому что он ждал своего человека, с которым он прожил 5 лет. Они жили дружно, часто гуляли в парке, и он всегда старательно делал все, чему он его учил. Ему очень нравилась похвала Валерия Павловича, скупая, но с ноткой гордости за него. Они часто гуляли с Иваном Сергеевичем и его псом, Шариком, которые жили в соседнем доме. Шарик простой дворовый пес, но зато очень умный и преданный. Он был старше графа на 6 лет и тоже многому его научил. Начался дождь. Граф увидел, что в подъезд собирается войти мужчина и хотел зайти с ним, но тот его грубо отпихнул ногой. Он вновь вернулся под лавочку и, свернувшись калачиком, совсем загрустил. Пес очень хотел бы быть в этот момент рядом с хозяином, но он твердо знал, где люди в белых халатах, заходить туда нельзя. Вдруг он услышал свое имя, высунулся из-под лавки и увидел соседку с первого этажа, что жила под ними. «Графуля, а ты что тут делаешь? Где Валерий Павлович? Пошли, я тебе дверь открою, а там сам добежишь до квартиры». Граф не двинулся с места, он просто смотрел на нее. «Странно, ладно, я сама к нему схожу». Она поднялась на этаж выше и позвонила в дверь квартиры. Никто не открыл. Она позвонила еще раз и держала палец на звонке подольше. И тут приоткрылась дверь у соседей. Мальчик лет 10, высунув голову, сказал: «Дедушку в больницу утром увезли, а графа его дочь на улицу выгнала». «Да как же это, они столько лет вместе живут? Вот беда-то, я бы его к себе взяла, но у меня 2 кота, они с собаками совсем не дружат, боевые ребята, раздерутся сразу». Она зашла домой, положила на тарелку каши, задобрила мясным подливом, туда же покрошила хлеб. Вынесла на улицу и поставила возле графа. Он понюхал и отвернулся. «Пусть стоит, потом скушаешь, как захочешь. Я понимаю, тебе сейчас тяжело. И ты прости, но тебя к себе не могу взять, у меня коты, они как собаку видят даже в окно, спины выгибают и шипят. Боюсь, они тебя раздерут своими когтями. Кушать и воды я всегда тебе дам». Добрая женщина ушла. Он ей был благодарен, даже за внимание и участие. Дождь закончился, выглянуло солнышко, и тут он с радостью услышал знакомый лай. Это шли в его сторону Иван Сергеевич с Шариком. Граф вылез из-под лавки и побежал им навстречу. «Граф, а где хозяина потерял? Он что, тебя одного отпустил?» Потом внимательно посмотрел на него, увидел его грустные глаза и понял, что произошла неординарная ситуация. «Что, совсем плохо?» «Да нет», — сказал он сам себе, тогда были бы слезы в глазах. Тут на улицу вышла соседка и обратилась к нему. «Я видела, вы вместе с Валерием Павловичем гуляли, так вот его в больницу забрали, а дочь графа выставила за дверь». «Во как, значит? Тогда, мой дорогой, пошли с нами», — обратился он к псу, «а я из дома позвоню в больницу и узнаю, как там твой хозяин». Граф благодарно лизнул ему руку и опустил голову. Иван Сергеевич погладил его и сказал: «Не грусти, брат, он обязательно поправится, мы еще гулять все вместе будем». В больнице ему сказали, что у Валерия Павловича случился инфаркт и пока он в тяжелом состоянии. Но все надеются на положительный результат. Прошел почти месяц, Валерий Павлович шел на поправку, граф жил у Ивана Сергеевича. 3 дня назад, когда они гуляли недалеко от дома, их встретила дочь, которая выгнала графа. Она шла быстрым шагом им навстречу и когда поравнялась с ними, хотела взять пса за ошейник, но граф зарычал: «Ты, придурок,
я тебе сейчас зарычу. Из-за тебя старик прямо взбесился, надо же, его собачку выгнали, а я что, должна была каждый день ездить такую даль, чтобы его выгуливать и кормить? Не пропал бы, другие собаки выживают же на улице, даже зимой она уже кричала на всю округу. «А к себе не судьба было взять?» — спросил Иван Сергеевич. «Да вы что, обалдели, с его вонью и шерстью на светлые ковры, да и ребенок еще от него заразился бы чем-нибудь. Пошли к отцу домой». Она снова хотела взять его за ошейник, но граф спрятался за Ивана Сергеевича. «А, я поняла, это вы ему накапали и пожаловались, что кормите. Я вам сейчас отдам деньги». Она достала из кармана 1000 и начала ему совать в карман. Он отодвинул ее руку с деньгами и сказал: «Послушайте, вы себя неадекватно ведете, пытаетесь свое негативное отношение к псу прикрыть деньгами и тем, что вот вы сейчас начнете о нем заботиться, потому что отец идет на поправку. Себя перед отцом обелить хотите? Давайте, вперед, только без участия в этом пафосе, графа». Он повернулся, позвал собак, и он ушли. Вот старый пень. Ну и фиг на вас, потом разберемся. Скажу, что он мне сам собаку не отдал. Через несколько дней в квартире Ивана Сергеевича произошла интересная сцена. Собаки играли с мячом, как вдруг граф замер, как бы прислушиваясь, и уже в следующую секунду понесся к двери, радостно лая, а через пару минут раздался звонок в дверь. У пса радостно замерло сердце, он вернулся, он здесь, его человек. От радости граф чуть не сбил с ног Валерия Павловича, и столько было восторженного лая, что его пришлось успокаивать. Валерий Павлович присел на диван, а граф положил голову ему на колени и замер, почувствовав его руки на себе. Вот не передать словами их отношение к нам, неблагодарным людям. Их выбрасывают, гонят, бьют, а их верные сердца никогда не черствеют, они быстро забывают обиды, но долго помнят добро. Зато наши дети очень быстро забывают, что мы их учили этому, но быстро привыкают к деньгам и благоустроенной жизни. А о любви и добром отношении скоро, наверное, вообще забудут. Больно осознавать это. Он обнял графа: «Мой верный, преданный друг, ты прости, что я заранее не позаботился о тебе. Спасибо тебе, Иван Сергеевич, и тебе, Шарик, что не оставили моего друга на улице. Теперь я напишу завещание и оставлю квартиру тому, кто будет о тебе заботиться, приюту для животных. Но только не тем, у кого светлые ковры, вот, как-то так».